Всем привет, дорогие друзья! С вами Хых. Сегодня мы будем проходить хоррор стелс игрушку под названием Метель, которая есть и на телефончиках, и на ПКшечках, но играем на телефончике. Значится, всего здесь у нас с вами 4 главы. Сегодня мы с вами будем проходить первую под названием Алан. Я немножечко, знаю, что как проходить, чтобы прохождение не слишком затянулось. Так что моментами я буду мега быстро соображать, моментами я буду тупить как носорог. Так что извиняюсь заранее. Проходим. Погнали. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. В комнату вошел он. Давайте смотреть. Так, в комнату вошел он, нам сказали. Так. Нам надо выбраться. А как? Погодите. Отмычечки. Так. Получается. Нужно выбираться отсюда. Да, давай поскорее. Так. Что, решетку надо закрывать? Не надо? Ладно. Такс. Что есть вообще? Так. Молоток. Так, а для чего он нам? Ладно, разберемся по ходу пьесы. Что-то по ходу ничего я не знаю по метели. Прохождение будет еще интереснее. Так. Зажатый ключ в тисках. Какая-то газета. Лампочка. 14 декабря 2013 год. Так. Ящик. Так. Ведро надо брать, нет? Нет. Так. Что это такое? Так, 13 января 2012 год. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали. А сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую, с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль – это север, запад, восток, юг. Про пароль не понял, но я понял, что и вот из этой записки мы не единственные, кто здесь у него есть. Но это и так понятно, потому что 4 главы, а маньячей не один. Ключ. Давайте его и разобьем. От чего он? Так, он не спалит меня? Ладно.
Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да не должен. У нас есть какой-то ключ. Я не знаю, от чего он. А? Так, погоди-ка. Чего не так? А Что-то здесь не так. чего? Видимо, показалось. У меня игра подлагала. Жесть. Такс. От чего ключ? Может быть, как раз отсюда? Заперто с другой стороны. Так, там код. Это точно не то. Давай понажимаем. Коробка, коробка. О, что открылось? Вот это? Пилка по металлу, изолента. Так, ее надо закрыть стопудово. Он запалит. Так. Для чего изолента? Пилка по металлу понятно, чтобы по металлу что-то сделать. Так, изолента. Ну... Рот закрыть маньячение? Да навряд ли. О! Обрыв провода. О! Панель врубилась. А что вводить? Пароль это север, запад, восток, юг. Север. Запад. 1. Север, запад. Восток. Юг. Ой, стоп. Север, юг, запад, восток, да. 0167, что ли, пароль? Нет. 0176. Давай попробуем. Давайте пропустим тогда вот пароля за рекламу. Я вырежу, конечно, ее, потому что что нам рекламу смотреть? Так. Мы пропустили пароль и открыли панель управления. У нас есть лифт. Давайте откроем. Нет питания. Ладно. А дверь? О, мы открыли эту дверь. Заперто с другой стороны. В чем прикол? А. Эта дверь открылась. Прикинь, да. Вай, вай, вай. Так, это что, закладка? А, нет, это... Что это? Дверь с электронным замком. Что-то лежит в ящичках. Давайте проверим. Рукоятка. Очень информативно. Что-то... Винт. Крышка унитаза привинчена на винты. Скорее всего, нам ее придется вскрыть. Болт. Кислота. Раковина привинчена к стене болтом. Тоже придется вскрыть. Ящики можно проверить? Цепочка. Мешает открыть. Чего может быть рукоятка? Может быть, она отсюда? Нет. Мы какой-то ток пустили. Меня маньячение, скорее всего, будет током. Да. Это вот он эту фигню включает. Такс. Я не знаю. Но вообще тут под цвет тиски подходят. О, реально подходит. И мы взяли гаечный ключ. А он не спалит? Подожди. Закрой их. Мне конец, походу. Они не закрываются. Ладно. А веревку дергать нет? Мне кажется, сейчас там какая-то фигнюшка. Не-не-не-не-не-не. Я не буду.
Даже не думайте. Так. Вроде ничего нету. Может, он что-то на скотч приклеил, а? Не думайте так. На потолке сейчас. Прикиньте, я просто не вижу. Да вроде ничего нет. Ладно. Чё, давай попробуем. Нет, ну, крышку унитаза гаечным ключом, ну это странно. Вот раковину, да. Как тебя подвинуть? Ты же отодвигаться должен, да? О, да. Опа. Кирпичная кладка. Так выбей ее ногой. Нет. А может быть я могу цепочку... Так, может быть я могу цепочку все-таки... Нет, не могу. А задвинь-ка обратно. Задвинь. Она не задвигается. А что мне делать? Подожди. Ладно. Давай пока закроем на всякий. Я так понимаю, она просто не будет закрываться. И панель выключаем. Так. Тут ничего нет. Так, календарь, подожди. Скоба. Скоба. Это что? Это рукоятка, прибитая скобами к стене. Это для кирки, да? Две части, понятно. Можно на место? Да. Иначе бы спалил меня. Такс. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Что нам делать? Так. Я не знаю. Так, ну мы с вами раковину отодвинули, получается. Что еще можно придумать? Я не знаю. Я понятия не имею. Что вообще с этим всем делать? Ну ё-моё, затупил, блин. Вот у меня одна пилка по металлу всего лишь. Ой. Ай, гениус. Так, открываем. На полу что-то валяется. Погоди. Ой. Это я. Болторез. Закрой. Ай, блин. Не. Закрой ее, я говорю. Отлично, мы выжили. Тиски! Он меня не убьет за них. А? Чё? Так, погоди-ка. Что? Что-то здесь не так. Все так, уйди, пожалуйста. Видимо, показалось. Да. Так, маньяк за двери, я открываюсь. Так. Болторез. Болторез. И что нам с ним делать? Болторез. Болторез. Я так полагаю, мы можем либо открыть унитазную крышку, либо мы можем сломать цепочку. Давай в цепочку. Опа-на. Часть кирки А. Может быть. Мы уже кислоту выпустили. Отвертка. Ящики, главное, закрываются, а сама раковина не ставится на место. Так. Кирку мы ставим на вот сюда. Часть кирки. А
отвертку. Попробуем. Оп-оп. Гвоздодер. Гвоздодером, как думаете, у нас получится? Так, задвинь. Она не задвигается. У нас гвоздодером получится. Так, календарь убираем. Опа, опа. И на место. И на место, говорю. Опа. Кирка у нас получилась. Так. Но мы можем сломать, по сути. Все. Кто это там шумит? Ой-ой-ой-ой-ой. А что здесь такое? Мужичок. Я какой-то засов подобрал, блин. А-а-а! Успею, успею. Лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться. У меня какой-то засов появился. Опа, он что-то принес нам. Покушать, что ли? Блин, я встать не могу посмотреть. Там что-то торчит. Так, Не у маньяка торчит, а погоди-ка. из коробки что-то. Что-то здесь не так. Пожалуйста, ну все так, умоляю. Так, извиняюсь, запись прервалась. Короче, он сказал то, что ему показалось, и ушел. Больше ничего не произошло, честно. Так. Нет, клетку не буду закрывать. Дверной засов. Но понятное дело, это чтобы закрыть дверь. Тут даже для нее вкладки есть. Так, а что мы можем сделать? Так, ну, во-первых, открыть дверь. Да, я правильно включал. Он принес нам рычаг. Я думал, он нам еду принес, блин. Ладно. Так, рычаг есть, дверной засов есть. Что здесь? Мужик, здорово, а ты что тут сидишь? А, ты умер, ну ладно. Сначала нужно поднять лифт. Поднять лифт. Так у меня нет питания, писала. Электричество. Это питание, да? Если я врублю ток и включу лифт, Нет, нет. он включится. Кто это там шумит? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Лифт поднимается, да? Поднимайся, ну. Да, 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 давай, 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 давай. Быстрее. Нет. Отлично. Нет, не открою, не открою, не открою. Пожалуйста, зайди. Давай. Все, пока-пока. Пока-пока, маньячени. Мы сбегаем? Да? Нет! Где ты, черт возьми? Он нас не видит. Он нас не видит. Так, я выход, так понимаю, будет здесь. Да. Ух ты, Крокет! Хорошо, буду, спасибо. Да! Я вижу там свет. Или это не свет, а это вода. А нет, свет я тоже вижу. Бежим! Чё? Это отсюда? Заперто на ключ. Там девочка какая-то. Кирка. Заперто на ключ. Пилка. Заперто на ключ. Открыли. И чё? Можно уходить? Ну-ка, открыть. О! Вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Время прохождения 17:30. Мы прошли?
Так. Я так понимаю, первая глава все. Финита ля комедия. Алан пройден. Мы с вами сегодня прошли Алана. Значит, завтра у нас с вами будет вторая глава под названием Эмили. Ночь в холодном подвале. Получается, мы с вами закончили проходить первую главу. Было очень весело, короче. На удивление, меня ни разу не убили. Так. Ну, получается, все. Спасибо всем за просмотр. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Пишите комментарии, там нажимайте на колокольчики, подписывайтесь на мой телеграм-канал, смотрите мои проекты. Ссылочка на плейлист будет в описании под видео и не только на метель. Так что всем удачи, всем пока. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.